Сейчас у людей большая насмотренность соцсетей, они все это смотрят, они тоже хотят, а потом, когда дело доходит до ремонта, они понимают, что они это не могут реализовать. Соответственно, обращаются к профессионалам. Те, кто нарисует, и те, кто реализует. Раньше ремонт был таджики, узбеки тебе придут, сделают. А сейчас реально очень много классных мастеров с высшим образованием, которые могут сделать проект любой сложности. Вот это вот изменилось за последние 5-7 лет. Люди начали обращаться к дизайнерам, люди начали понимать, что ремонт нужно продумывать, и потом просто получают кайф от того, что они живут в том ремонте, в комфортном, который они в голове себе думали, но не могли никогда реализовать без помощи дизайнера.